относительно трохи есть. С 2014 -го года я во у первого Господа приехал в Почуйте. И Бог дал мне все самое лучшее. Все самое лучшее. Он дал мне прекрасную жену. Он дал мне прекрасных детей. У меня было прекрасное служение. Ну, я служил, я ездил в тюрьму. Я, ну, Бог мне позволял. Это не я такой. Не я такой хороший. Это Бог так и позволял. Но знаете, помните эту историю? Там, где Кому-то что-то полюбилось, и кто-то что-то не сказал, что-то что-то спрятал. И вот оно, вот у меня было спрятано, я изначально начал свое строение, заложили хороший фундамент, Иисус Христос, но начал строить, как мы уже слышали, сена, солома, что-то полюбилось, что-то спрятал. И это что-то, оно постепенно вело, вело, и довело меня до такого огромнейшего падения. Я не буду рассказывать, я же говорю о грехах, Настолько строение развалилось, это что больше года произошло, я потерял все, я потерял все, у меня ничего не стало, семья моя разрушилась, я в один день ушел из дома и уже в семью не вернулся. Дьявол меня сильно обманул, я насколько ну, сошел на нет, я еще проезжал больше-меньше нормальным, в Запорожье, вот я свидетель этому, я проезжал, я был еще ну, более-менее в теле, более-менее нормальным, я пытался. Я сражался, я старался, ничего не вышло. Я ушел, пошел на другую реабилитацию, ничего не вышло. Но уже в конце августа, в начале сентября, я попал на реабилитацию. Меня даже сестра выгнала из дому. У меня куча проблем было. И я приехал на реабилитацию в Хамутец, во мне не было 40 килограмм. Во мне не было 40 килограмм. Мои ноги здесь были худее, чем руки. И единственное, что мне пришло в голову, когда я сидел под ЖД вокзалом в Ворожбе, в Сумской области живет моя сестра, одна мысль мне меня пришла, светлая, ехать в фастер, в церковь. Знаете, все время, когда я был в падении, я так плакал, я просил Господа, я молял, вот когда был более-менее при памяти, я говорил, Боже, не дай мне, что собаки погибнут. И Бог вытянул, он дал вот такое, знаете, что все содействует ко благу. Ну, основания были полностью разрушены, но был корень, было то основание. И я понимал, я обращался всегда к Господу. Я никогда не засловил церковь, никогда не говорил за служителей, там где-то, знаете, когда отпадают и уже их несут. Я боялся этого. Я не знаю по какой причине, но Бог меня привел. И даже у служителей, даже у пастора, я знаю, не было веры. И там, куда я приехал, просто меня в прямым текстом сказали, ты молодец, сделал, хоть умрешь на тебя, хоть похоронят но знаете, Бог начал действовать. Три раза я пытался уйти оттуда. И последний раз, последний раз, там дальше начали происходить такие чудеса. Просто старшего пастора не выпустили за границу. Просто не выпустили. Ему жена сказала, едь, ищи его. Это тебе из-за него ну, не выпустил Бог. И он меня нашел, представляете? Он меня нашел, он взял, ему служителя говорят, что ты делаешь? А он меня в больницу повез. Да он уйдет сейчас оттуда, он сейчас воспользуется, ты его откапаешь и все. Но вот этот случай, вот этот случай, просто когда ну, произошел, я сказал, что я никуда не уйду. Вы меня будете выгонять, я тут буду жить на пороге, в Доме Божьем. Я начал молиться, мне было такое пророческое слово, мне было сказано, я еще не спал, я не спал полтора месяца. И если я не буду искать Господа, Бог говорит, я его заберу. Я его заберу, и отход будет быстро. И меня трошки подпугало. <laughs> подпугало. Я начал молиться, начал искать Бога. И он мне проговорил всего лишь одно слово. То, о чем мы говорили сегодня, ну, вчера, вернее, да? Слово, то, которое живое, то, которое действенное, то, которое попадает в сердце. И он мне проговорил с римлянам, ну, с четвертой э, главы, там, конец стиха. Я называю несуществующее, как существующее, и воскрешаю мертвое. Через три месяца Э, вот этот человек, который пришел и умирал, меня дали там дрова порубать. Я рубанул пять колодок и упал возле колодок. Вообще я не мог ничего делать. Ну, то я за сутки перерубал 12 кубов через три месяца. Ну, а на это... меня смотрели. Просто в моем случае это конкретно Бог. Но ну, в моем случае, что он меня физически поднял, что он меня духовно поднял. Я на всех служениях заявлял, я не хотел, я говорю, Бог, я не хочу извините за такое слово беспонтового христианства. Ну, бестолкового такого, ну, я не хочу, что ты сделай со мной, сделай с моим сердцем, и Бог начал действовать. Я на каждом служении, я при всех, мо... меня закрывали рот, я кричал, как Закхей слепой, я прошу, восстановить меня, я хочу служить Господу. И Бог начал восстанавливать. И по милости Божией видите, я здесь, на этом месте. И я благодарен Богу, что, что Слава, он берет Слава, вот такое ничего не стоящее. Ну, вообще никчемное, вообще ничего не значущее, и берет для славы своей использует, что-то что делает в моей жизни. Я очень благодарен, я бы очень а -а -а. много мог говорить, говорить о Божьих чудесах ну, в моей жизни, но вот это вот последнее, крайнее такое чудо, ну, вот так вот просто поднять за каких-то 7-8 месяцев, ну, это невозможно, по-человечески просто невозможно. И я понимаю, что Бог, Он делает еще что-то лучшее. Пастор говорит, ты в Запорожье едешь на пост. Все время, сколько он меня говорил, я постоянно отреплял вот этих всех вещей, уходил. Я говорю, хоть на Чукотку. теперь тот случай, то время, хоть куда угодно. Кажется, ну, да, а да, да, спеть, да. спеть один псалом, когда-то он мне положил Бог на сердце, я спою его так. И как бы я называю. А вся хвала ему. Но благодарность, я хочу сказать, меня так научили людям. Потому что в моей жизни, в моей жизни, участвовали люди. Начиная от Игоря, который отпустил меня и помолился за по меня. Пускай говорят, ты доедешь. Лишь бы, ну, куда ты хочешь туда ты и доедешь? И я поехал, я ему говорил, ко мне военный сел в маршрутку в Запорожье, я доехал до Днепра я аж до Фастова, он был со мной. Вот так вот мы пересаживались и как бы, ну, проехали. Я бы много чего мог, мог рассказывать таких вот людей. Ну, сейчас я просто спою и, ну, слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. братья и сестры, из 49-го псалма, 16 стих. Тут написано так. «Грешник уже говорит Бог, что ты проповедуешь уставы мои и берешь завет мой в уста твой, а сам ненавидишь наставления мои и слова мои бросаешь за себя. Когда видишь вора, сходишься с ними, с прелюбодеями сообщаясь. Уста твои открываешь на злословие, язык твой сплетаешь коварство. Сидишь и говоришь на брата твоего, на сына матери твоей клевещешь. Ты это делал, а я молчал. Ты подумал, что я такой же, как ты, и заплечу тебя, и представлю пред глаза твои грехи твои. Уразумейте это, забывающий Бога, дабы я не восхитил и не будет избавляющим. Вот Сергей говорит сегодня, да, что ну, было то, что было спрятано, не просто спрятан. Я думаю, еще как говорит, ты это делал, а я молчал. Ты думал, что я такой, как ты, и заплечу грехи твои. Ты брал уставы мои в уста и говорил слово мое, а слово выкидывал за хребет. Устами говорил, но его не исполнял. Вы понимаете, дорогие. Бывает такая игра, двойная жизнь. И написано, апостол Петр говорит такие слова. Вторая глава Петра, второе послание Петра, в второй главе там написаны такие слова: обещают им свободу, сами являются рабами Он говорит, Лучше бы им не познать пути правды, нежели познав, обратиться назад от преданной им святой заповеди. Обещают им свободу, сами являются рабами. Тление. Человек в тлении, человек в двойной жизни, человек в грехе находится. В грехе, который постоянно, но ну, как хронически в его жизни, понимаете? И он это прячет. Он прячет перед глазами людей этот грех. И он кому-то даже обещает свободу, кому-то хочет помочь, кому-то хочет ну, послужить, даже Бог помогает. А сам является в тлении. Понимаете, вот такая вот игра, такая двойная жизнь. И Господь говорит, говорит ты, ты думаешь, я такой? До какого-то времени Бог молчит, братья и сестры. До какого-то времени у тебя проходит это как Адам. Он согрешил, и ничего не произошло. Он живой. Только нагода его была. А так он все вроде живой же. Но дух уже мертвый у Адама. Уже нету в прохладней дня общения с Богом. Почему? Потому что есть вот то, что он спрятал, есть то тайное. Знаете, я так скажу, что, что вот этот плос, что мы здесь просим, знаете, бывает, я так понимаю, что знаете, вот есть люди, которым надо э, открыться. Вот пришел Бог к Аврааму в 17 главе Бытие. говорит, я Бог всемогущий. Он называет свое имя всемогущий, говорит, я Бог всемогущий. Он говорит ему две вещи, ходи предо мной и будь непорочен. Порок это запинающий грех, запинающий грех. Он говорит, если ты ходи предо мной, не бойся людей, не бойся человека. Когда ты ходишь перед людьми, то и ты будешь прятать это, понимаете? Ты будешь прятать грех. Но когда ты ходишь перед ним, то боясь перед людьми ставит сеть, а надеющийся на Господа безопасен. Когда ты боишься человека и открыть грех, то ты ходишь перед людьми. А когда перед Богом, и ты хочешь видеть всемогущую силу Божью, в исцелении. Ты хочешь видеть всемогущую силу в спасении своих родных, близких, в служении. Когда ты хочешь видеть всемогущего Бога в жизни, то будь непорочен и ходи пред Ним. Знаете, слово Антония всемогущий какое? Бесполезный. Когда в жизни в христианстве Бог бесполезен. Знаете, как? Когда? когда человек ходит перед людьми, который порочен. Есть порочность, в которой он не разбирается. Есть грех, который он узаконил в своей жизни. Есть то, что он смирился с этим грехом. И хочет еще, знаете, как бы, и, и делая вид, что Бог и так его, ну, разделяет это. Бог никогда не смирится с грехом. Никогда он не разделит тебя с грехом. Он говорит, ты это делал, а я молчал. Ты думал, я такой же, как и ты. Придет время и не будет избавляющего, Он говорит. Когда тебя уже заберу, только не к себе. Потому что у него ключи ада и смерти. Аминь. Когда уже заберу, не будет избавляющего. Поэтому, дорогие, есть время в этом посте. Зачем носить вот это? Зачем в этой несвободе жить? На безонаскрывающей свои преступления не будет иметь успеха скрывающий не будет ты хочешь иметь успех, у тебя его не будет Бог не ошибается, Слово не ошибается Божье ты не будешь иметь успеха, потому что ты скрываешь но кто сознает и оставляет и будет помилован сознает и оставляет не просто еще сознать что такое сознать? сознать это исповедать, это вынести во свет может ты знаете, есть такое учение не надо исповедоваться перед людьми. Слушай, этот человек в грехе живет уже 10 лет. Он исповедуется Богу, а грех не уходит с его жизни. Не уходит, он просто грешит и ходит в церковь. И силы нету, принявший вид благочестия, силы отрекшись. отрекшись. Вид благочестия есть, силы нету. То наше Евангелие, это Евангелие чистоты, и он придет за церковью, которая не имеет ни пятна, ни порока, ничего либо подобного. С пороками, с пятном он тебя не сможет забрать на небо. Есть проблема. над... Этот порок убеляется кровью Христа, очищается кровью Христа. Кровь Христа сегодня продолжает очищать человека от всякого греха. Если ты веришь в кровь Христа, то ты будешь выносить во свет и не будешь скрывать свои преступления, будешь выносить и исповедовать. И Бог да очистит тебя от всякого греха. Потому что помыслы сердца человека, глубокие воды, но разумный, разумный. Что делать? Или в себе носит? Вычерпывает их. Дорогой. Освободись сегодня, выйди свободен сегодня. Я сколько видел, мы привозили на один пост, мы привезли одну сестру, она сейчас в Германии член церкви, бомжевала, была членом церкви. Может, примерно в таком состоянии, может, и хуже, чем в Сирии. Мы ее забрали на пост вообще. Она прорыдала, такое очищение было. Она приехала с поста восстановленная. Потому что там все, что было, она вынесла. Она свое сердце открыла, вынула все оттуда. Всех покупающих и продающих такое очищение. Сейчас благословенный человек. И таких свидетельств множество. Когда человек ходит с чем-то, и мучается еще. И просто вот этот амалик он достает. Грех вот этот, знаете, как написано, да, что как прообраз, что сам Саул, Бог ему сказал, порази Амалика, да, и младе, от младенца до грудного дитя. И потом когда уже Саул раненый, и он поворачивается назад, а там отрок написано, амалики тянет. Он говорит, убей меня. И тот не замедлил убил Саула. Откуда там взялся этот отрок, братья Иисус? Он вырос. Он был грудным младенцем. Маленький грешок такой, который человек позволил себе делать. Знаете, это как снежка. Маленькая снежка. Начни ее катать по снегу, вот такой вот уже ком, попробуй его потом с места сдвинь. Когда затягиваются, есть хронические грехи. Человек приходит к врачу, говорит, а что ты раньше не пришел? Что ты с этим ходил? Жил год, два, пять. Попробуй теперь вылечить эту болезнь хроническую. Почему ты на этих стадиях, когда младенец не истребил это все со своего сердца, не очистил? И вот этот грех, он шел по пятам за Саулом, по пятам этот амалик, которого он там с ним не разобрался, шел по пятам. И этот отрок, он вырос в отрока и разобрался с Саулом. Когда мы в сражении, когда что-то происходит, когда давление, грех не пощадит. Но когда ты с чистым сердцем, когда у тебя есть дерзновение, то тогда и жить хорошо. И мы поем салом, «Хорошо, когда сердце свободно, хорошо, когда нет в нем зла». Да поможет нам Бог, братья. Я знаю, что если я сейчас знаю, как, что я говорю, что есть люди на этом месте, не просто так Бог говорит, поднимает эти места из Библии, эти свидетельства. Есть люди на этом месте, которые грех уже замучил. Послушайте, есть здесь рукоположенные пастора. Подойдите, просто вынесите это все. Вызнесите этот нос и помолившись кровь Иисуса очистит от всякого греха. Да поможет вам Бог. Вы знаете, не стыдно сегодня так жить, а выносить это, это победа. Это победа. Поэтому пусть эта победа придет Во имя Иисуса Христа. Помолимся. Господи, мы молимся, Боже. Мы молимся, чтобы на этом посту было очищение народа Твоего, Боже. Освобождение, Боже.